Hub Essager или Essager, как его называют. Смотрите, какая прелесть. Металлический и при этом очень-очень быстрый. С Type-C, с карт-ридером наконец-то, но без LAN-порта. Ну, в принципе, он и не рассматривается как LAN-порт и подходит и для Apple, допустим, MacBook серии, там, для любого вообще компьютера, у которого есть Type-C. Совместимость полная. Windows, Linux, macOS, к смартфонам можете подключать, если уж там вам так нужно. Сегодня мы его рассматриваем. Здесь у нас порты 3.2. Вот чем очень интересно. Давайте вот так вот. Вот здесь у нас порты 3.2 и Type-C. Кроме того, что 60 Вт пробрасывает, еще есть дата Type-C. Поэтому на канале Технозон и Essager вот такой вот хаб. Поехали. Ну стоп, еще подписались, нажали колокольчик. А вот теперь поехали. Essager 7 в одном, 4К 30 Гц. Так тут всего расписывали. Это модель ESTA07. Хорошо, давайте вскроем. Тут, наверное, легче вскрывать. Оба. Больше ничего нет в комплекте, по факту. Ну, есть бумажка какая-то и все. Сам по себе Essager или Essager... Ой, слушайте, прикольный кабель. Кстати, он очень гибкий, но при этом он очень плотный. Попробуй. Реально такой, знаешь, как мягко плотный такой, да. Прикольный. Теперь, сам по себе имеет необычный дизайн, полукруглая форма с одной стороны, HDMI сразу, он маленький. Есть микро SD карта чтения, есть SD карта, мы, кстати, проверим и то, и другое. Type-C с пробросом, я так понял, USB 3.2 и вот это вот Type-C, это USB-C дата, кстати. Очень редкие случаи, когда делают USB-C. Вот у меня здесь, видите, вот это мой любимый Minix, здесь нет USB-C, есть только простые. Здесь USB-C, есть USB-C на проброс на питание и есть два порта USB-A 3.2 стандарта. Ладно, слушайте, металл, прикольный, концевик тоже металлический, пошли уже потестируем немножечко. Ну, увидели распаковку, супер. А давайте посмотрим, что нам заявляет сам производитель на страничке продавца. 7 в одном, как они считают. И давайте посмотрим на характеристики. Совместимость. Ну, вы можете это все сами прочитать. Тут Apple, MacBook, айфоны, планшеты и очень много различных ноутбуков. Но нас интересуют конкретно его возможности. А возможности такие: 4К 30 FPS, 5 гигабит дата трансфер через Type-A, это 100%, сейчас будем проверять. Флешки не заявляют здесь ничего. Ну и Power Delivery проброс до 60 Вт. Алюминиевый у нас корпус, как я и говорил. И... А что тут? А тут ничего интересного для нас. Вот они не пишут, интересно... 4К. Вот к чему 4К? Вот 4К, 4К. Чего не пишете, что он 4К 30 Гц? Мне интересно. Типа выдерживает 5 килограмм 1 минуту. Да ладно, тут просто кабель. Подвесить гирю. Ну, еще гири не подвешивали от минус 25 градусов. Вот при температуре минус 25 работает 48 часов. Это они тестировали. Да ладно. И дроп-тесты сделали. А зачем? А зачем вот это? Зачем его замораживать? Вот это вопрос. Ну, где, на Северный полюс его с собой брать буду? Так алюминиевые вещи на Северном полюсе нельзя использовать. Ну, такое себе. Ладно, 48 грамм, очень легкий. Хорошо, а давайте мы его потестируем. И сразу так вот, не выключая камеру, я его включаю. У нас будет такой интересный тест. Для начала меня очень интересуют картридеры. Объясню. Дело в том, что картридеры делятся на два типа. Одни читают 20 мегабайт в секунду. Другие читают 100 мегабайт в секунду. Мне интересно, к какому относится этот картридер. Использовать будем флешку, microSD-шку и будем тестировать. Ну, здесь достаточно будет 256 на 2 прохода. Давайте посмотрим, что нам покажет. Да, чуда здесь нет. 15 мегабайт, то есть это 20 мегабайтные в секунду у нас картридеры. А ну, давайте, мы знаете что, мы сейчас его установим, я уже сразу вижу. Я ставлю большую карточку, мне интересно, есть ли разница между большой и маленькой. Между SD и microSD. А ну, это какой у нас диск? Тоже диск D. Давайте его перезапустим. Диск D. Можем даже понизить, так чисто узнать скорость первичную на чтение. Для меня будет достаточно увидеть. То есть, если здесь 20 мегабайт в секунду, то это чисто вот такой проходной вариант картридера. Хотя 20 мегабайт, в принципе, хватает для всего. Но не супер быстрое копирование больших объемов. Да, те же самые 15 мегабайт на секунду на чтение.
и 18,6 на запись. Ну, вот то, что я и говорил. То есть два типа. Есть стандартные, это вот, и есть супербыстрые. Стоп, давайте остановим это все дело. По картридерам понятно. Картридеры нас, в принципе, не удивили, самые обыкновенные. Меня интересует больше сейчас, вот как они заявляли, 5 гигабайт в секунду Type A. Включили у нас Type A-шку. Сейчас у нас поднимутся диски. Вот, используем SSD-шку. Так, диск Е, давайте диск Е протестируем. Выбираем диск Е, выбираем здесь уже посерьезнее будет, так как это все-таки USB на 5 проходов. Давайте на 3 прохода и поехали. А вот здесь вот нас реально порадовали. Объясню. Дело в том, что 1054 мегабайта в секунду, это знаете сколько у нас Gbps? 1054 умножается на 8. Это 8,4 Gbps. То есть 3.2. Мы сейчас включили 3.2 порт. 3.2 порт. И он дал нам почти 10 Gbps. То есть тут не 5. Тут заниженные показатели. Они лучше. То есть хорошо. Вот на этом вообще просто отлично. Давайте дождемся конца теста. Потом Type-C тестируем. В принципе, что и требовалось доказать. Почти 10 Gbps. Вот это прям меня удивило. Хорошо, Type-C. Я беру кабель 40 гигабитный. И включаю свой SSD-шник в дата-порт. Как он у нас тут помечен? Да, USB-C дата. Сейчас включится диск. Определится? Он определился? Так, определился все тот же диск Е. Перевключим Crystal Disk Mark. И стартуем диск Е на тех же параметрах. Очень интересно. Пошел прям читать. Ну, ждем. Сейчас проверим потом проброс именно питания. И мне интересен HDMI порт. У меня есть, кстати, грабер 4К для того, чтобы его проверить, насколько он поддерживает какие показатели. А вот Type-C-шка расстроила. У нас получается Type-A 1000 мегабайт в секунду, а Type-C 40 мегабайт в секунду. То есть у Type-C нет, она через хаб сделана. Короче, вот ну, как-то мудрено все. Мудрено. Type-C здесь чисто номинальный. Хотя, мне интересно, 40 мегабайт в секунду это сколько Gbps? 40 умножить на 8. Это 320 Gbps. Это USB 2.0. Type-C здесь тоже USB 2.0. Но мы должны показывать всю правду. Как бы вывод наш будет однозначен. Посмотрите, дело, что цена очень низкая. Получается, за эту цену мы с вами получаем два порта USB-A 10 гигабитных. Получаем Type-C полугигабитный, ну, грубо говоря, 400 мегабит. Это стандарта это стандарта USB 2. Получаем с вами картридеры самые обыкновенные 20 мегабитные в секунду, ну и проброс. 4К сейчас проверим какой. Я сейчас как раз подготовлю грабер пока, для того, чтобы понимать, как он подключится. Дайте мне, пожалуйста, хороший HDMI кабель. Так, пока оно читает, будем подключать его на HDMI. Это уже можно отключать. 39/40. Я тут, сейчас мы знаете что? Мы сейчас возьмем другой кабель. И посмотрим, что у нас получится. Так, HDMI подключили. Сейчас HDMI. Давайте. Воткнули. Опа, моргнула, подключила порт. Хорошо. Третий монитор. 4К. 30 Гц. Подожди. Те со звездочкой, все. Ну, 60, все, 30 Гц. 4К 30 Гц, ребят, это то, что поддерживает HDMI. Ну, хорошо, с этим согласен. Он сейчас у меня на зеркалировании. Хорошо, все, ладно. С этим все четко. Сейчас ждем кабель. Ребят, есть еще один ультрабыстрый кабель. Сейчас тоже пробуем его. Он тоже 40 гигабитный. Сейчас попробуем. Ну, реально. Порты надо проверять полностью.
Так, диске стартуем еще раз. Пошел читать. Если сейчас выдает 38, то уже, в принципе, можем переходить и делать выводы. Да, 39. Ребят, ничего не поменялось. Давайте так, делаю выводы. Коробочка интересна. Интересна своей ценой и своими возможностями. Если у вас в приоритете Type A, то, поверьте, 10-гигабитный Type A не каждый день встретишь. А его здесь я встретил. Да, еще знаете, что хотел проверить? Вот у меня сейчас ультрабук, проброс энергии. Вот вы сейчас видите, включит ли он у нас 60 ватт на проброс. Есть. Все, он пробросил, зарядка идет, хорошо. У меня зарядка здесь 60-ваттная. И ноутбук Asus ZenBook, он очень привередлив. Если не будет 60 ватт, хрен вот этот вот Intel Core Ultra 9 будет работать, поверьте. И мой вывод таков. Коробка интересная, именно хаб сам по себе интересен, если у вас в приоритете Type A. Type-C читаю здесь просто как бонус. Он стандарта Type 2, именно USB 2.0, но он работает. Проброс энергии до 60 ватт подтверждаю, потому что ноутбук капризный, я уже на нем столько перетестировал. HDMI 4К 30 Гц, да, поддерживает. И, в принципе, картридер здесь ничем не примечательным. Самый обыкновенный 20-мегабайтный картридер, который тоже на хабе USB 2 сидит. Могу рекомендовать, да за эти деньги вполне рабочая лошадка. Это просто обыкновенный рабочий хаб, который можно брать с собой. Но если USB Type A у вас в приоритете, то он просто здесь показывает себя сумасшедше. В остальном всем он работает, он честный, но обыкновенный. А USB Type A крутой. Мое слово я сказал, с вами был Бабл на канале Технозон, пока.